Всем привет, ребята, и это вечер Майлз. Да, давайте сейчас сделаем вечер. Сейчас я буду лежанку собаки на место ставить, так как я снимал сейчас ролики, рецепты. Да, все, Майлз ложится спать. Зубы забыл почистить, да, такое бывает. Еще вечерняя масочка, она уже мылась. Все, зубы она почистила, масочку сделала, еще голову, голову помыла в душе. И все, ложится спать. Всем спасибо за просмотр, всем пока.